зовут Андрей, компания Теплов и Сухов. Сегодня я скажу пару слов о печи-камине производства Прометалл. Называется она Бахта. Вот. Печь сделана из литого чугуна. Это ее главное преимущество, то что она предельно долговечна просто. Вот. Печь по отзывам клиентов, точнее стекло по отзывам клиентов не коптится, и вы всегда можете наблюдать за пламенем. То есть печь вообще применяется для отопления помещений до 360 кубических метров. Вот. У печи есть варочная поверхность, которую вы можете использовать, готовить, либо греть воду. Вот. Применяется топливо, дрова, либо уголь. Вот. И печь, тоже это печь длительного горения. То есть дрова горят медленно, вот, теплоотдача у печи очень высокая. Вот. Ну и эстетичность одной из преимуществ однозначно этого печи-камина. Вот, в нашей компании также есть большой выбор отопительных печей, каминов. Мы работаем более 10 лет. На рынке имеем большое количество отзывов уже клиентов по каждой из позиций и можем уверенно рекомендовать. Поэтому приезжайте, звоните. Вот, мы подберем то, что вам подойдет лучше всего. Спасибо.